Здравствуйте, вы смотрите «Нон-стоп репортеры». Мы сейчас находимся на персональной выставке Инны Николаевой «Слушая ветер». И у нас есть уникальная возможность пообщаться с самим автором. Давайте так и сделаем. Здравствуйте, Инна. Здравствуйте. Здравствуйте. Прощения, я к вам вернусь. Очень интересная инсталляция. Я слышала, что у многих она ассоциируется с новогодней елкой. Лично у меня ассоциация, что это просто дерево, да, которое слушает ветер. Кто прав? Все правы. Кто видит елку, это елка. Кто видит дерево, это дерево. Каждый человек видит, наверное, свое. В этом, в принципе, и правда инсталляции. Не важно, что задумал автор, важно, как он это передал и что человек увидел. В общем-то, для меня это хато. Хато – это корейские карты. У них черная рубашка и лицо с рисунками птиц, цветов, природы, луны, рассвета, захода. Вот. И я с ними выросла в детстве. Моя бабушка на них гадала. Она открывала каждую карту, рассказывала стихи, переводила их, рассказывала глубокие смыслы. И это об этом. Угадывается, что у вас корни, да? Вы из Кореи или вы родились в Корее? Моя семья из Кореи. Моя семья по маминой линии из Кореи. Я одесситка, рожденная здесь, и папа еврей, мама кореянка. В общем, такая смесь, и все перемешалось. Были в Корее? Нет, к сожалению, пока еще нет, но собираюсь. Как можно услышать ветер? Когда я была маленькая, моя прабабушка, которая не говорила вообще на русском, она говорила только на корейском, она мне всегда говорила: «Инна, слушай ветер, научись слушать ветер». Это всегда происходило в процессе работы, она останавливалась и куда-то смотрела вдаль. Я была совершенно маленьким ребенком и не совсем понимала, что и о чем. И в процессе жизни я все время возвращалась к этому и думала, что она имела в виду: слушай ветер, слушай ветер, слушай ветер. И когда я увидела эти все узоры, которые у меня начали возникать в руках, я вдруг поняла, что такое слушать ветер. Поэтому выставка так и называется, она посвящена философии моей прабабушки, моей семьи. И я пытаюсь передать это все людям, показать. Очень интересная техника. Как она называется? Ей еще нет названия. Вы ее придумали? И нельзя сказать, что я ее придумала. Я думаю, что все когда-то с ней сталкивались, кто работал. Кто работает с материалами, все периодически сталкиваются, все видят эту красоту. Я решила просто остановиться и показать. Я хочу, чтобы видели все остальные люди, не только те, кто работает и постоянно с этим сталкивается. Поэтому нельзя сказать, что я ее придумала. Она придумана не мной. Я только показываю, как это есть. А как это происходит технически? Технически, как это происходит, там есть видео, и на нем все показано как технически, а в принципе это какой-то союз взаимодействия наждачки отработанного гипса, и который рождает такие узоры. Технически это надо просто подойти, посмотреть видео. А можете показать самую свою, может, любимую работу или какую-то особенную работу? Они все мной любимые. У меня нет любимой такой, что она особенная для меня. Нет. Может быть, самое первое, которой здесь нет. Самое первое, что возникло и что я увидела. А что на ней изображено хотя бы? Узоры. Узоры. Здравствуйте. Ваше впечатление или, может быть, даже ощущение от выставки? Честно говоря, я еще не все посмотрела, только пришла. Можно я потом скажу? Какие-то первые, вот вы же уже видели первые работы, например, вот эти. Спокойствие. Дает ощущение спокойствия. Вот так вот я бы сказала. А часто слушаете ветер? Нет, но само название очень привлекло. Да. И вот было интересно глянуть, что же такое слушать ветер. Вот.
уже понимаете, что какие-то у вас есть ассоциации с этим словом «слушать ветер»? Пытались прислушаться? Почему такая зарисовка моря почему-то? И вот, наверное, где-то фотографии, да, картины похожи. Море с очень какого-то такого близкого ракурса. Вот я бы так, я даже не знала всю технологию изготовления, но вот мне показалось, что это какие-то волны в очень такой макросъемке. Отражение, вопрос, переломный период, ночные мысли. Все названия картин напоминают о чем-то сокровенном, таком простом и таком важном. Услышать ветер. С вами пытались Анна Граденцева, Денис Рудь, телеканал «Репортер».